Здорово, народ, вы на канале Тест камуфляжа. Один человек, ранее занимавшийся разработкой камуфляжей, как-то сказал мне одну любопытную фразу. Камуфляж разный, да лужи грязный. Да и под своими видео я наблюдал достаточно комментариев на тему того, что без разницы какой камуфляж использовать, ведь через некоторое время он будет весь в грязи и рисунок камуфляжа попросту не будет читаться. И лишь немногие в комментариях предложили мне сделать сравнение грязной камуфляжной формы. И таки да. Я провел небольшой эксперимент на эту тему. Почему небольшой? Об этом я расскажу ближе к концу видео. Для сравнения я взял самые популярные на сегодняшний день расцветки. Причем популярные как и у нас, так и у соседей. Это EMR, MM14, Attax FG или Мох и, конечно же, Multicam. Тест камуфляжа проводился летом в начале августа на таких локациях, как поле, поляна, опушка леса, местность с кустарниками и молодыми деревьями и обычный смешанный лес. Форма загрязнялась самым простым способом. Сначала смачивалась водой, а потом терлась о сырую землю. После того, как я закончил данную процедуру и повесил всю форму сушиться, я увидел, что действительно все костюмы стали практически одинаковыми. Несмотря на небольшое количество локаций, тест получился довольно объемным. И, народ, один момент. Так как я не супермен и не умею тучи сводить и разводить руками, освещение в тесте в моментах получилось разное. Смотрим.
Какие выводы можно сделать из увиденного? Во-первых, со временем при движении засохшая грязь начала отваливаться, и камуфляжный рисунок снова стал читаться. Именно поэтому я не стал снимать оставшийся материал грязной формы в смешанном лесу. И нет, это не значит, что со временем форма внезапно станет чистой. Просто она станет менее грязной. Пыль и грязь, надежно засевшую в волокнах ткани, можно вывести только с помощью стирки. Во-вторых, загрязненная форма в меньшей степени по сравнению с чистой отражает солнечный свет. То есть она меньше бликует на солнце. Видите, что дает говнище? В-третьих, загрязненная форма с более темным камуфляжным рисунком на более открытой местности работает лучше, чем чистая. Однако на более зеленом темном фоне наоборот. Чистая работает лучше. При этом в отношении формы с более светлым камуфляжным рисунком подобной разницы не наблюдается. Но, как по мне, загрязненная форма с более светлым камуфляжным рисунком в целом работает получше, чем чистая. Народ, хочу напомнить, что у канала нет монетизации, рекламных интеграций, каких-либо спонсоров. Все расходы идут напрямую из кармана автора. Поэтому буду крайне признателен, если поддержите автора рублем. Номер карты в описании под видео. Спасибо. А теперь позвольте я озвучу свое диванное мнение на тему того, есть ли смысл в выборе камуфляжа, если грязь делает все одинаковым. Людей, использующих камуфляж, условно можно разделить на две категории. Это гражданские и военные. Кто эти самые гражданские? Грибники, охотники, любители военно-спортивных игр и разные милитаристы. Здесь нас интересуют именно военно-спортивные игры, а конкретнее страйкбол и хардбол. Давать пояснение буду конкретно за страйкбол, так как посвятил этой игре немало времени. Подавляющее большинство страйкбольных игр длятся не более 1 суток. Есть игры до 3 и более суток, но это нечастый случай. За такой небольшой промежуток времени ты попросту не успеешь нормально испачкаться. Это еще при том, что многим страйкболистам попросту западло даже принимать положение лежа. Видите ли, у них такой пиздатый кит, и он всегда должен выглядеть идеально. Окей, даже если ты в какой-то степени испачкался, это вообще не проблема. По приезду домой кидаешь грязные вещи в стирку и вуаля. Любители военно-спортивных игр, как гражданские люди, находятся в тепличных условиях. Им не составляет особого труда привести свою форму в порядок или же купить новую. Поэтому в данном случае, разумеется, есть смысл заморачиваться в выборе камуфляжа. Теперь про военных. Причем не про казарменных военных, а тех, которые непосредственно находятся в зоне боевых действий и принимают в них участие. Тут все зависит от того, какие задачи выполняет тот или иной военнослужащий. Например, если военнослужащий выполняет задачи где-то в тыловых районах и не выбирается ближе к линии фронта, то тут в принципе вообще без разницы, какой камуфляж использовать. Тут даже про чистый и грязный вообще нет смысла упоминать. Но если военнослужащий выполняет задачи в составе разведывательно-диверсионной группы или разведгруппы, то ему явно бы стоило подумать над выбором камуфляжа, вне зависимости от того, испачкается он или нет. Если же говорить про обычную пехоту, с учетом того, что пехота пребывает в какой-то степени в самых грязных условиях, то логично предположить, что выбор камуфляжа здесь действительно не принципиален. Однако нам неизвестно, сколько времени пройдет до того момента, когда форма того или иного военнослужащего станет настолько грязной, то рисунок камуфляжа перестанет читаться. И кто знает, возможно, именно в этот временной промежуток правильно подобранный камуфляж поможет военнослужащему остаться незамеченным. Почему мой эксперимент с грязной формой – это именно небольшой эксперимент? Если бы я хотел провести большой, имитируя те самые условия, в которых пребывает пехота, то мне попросту пришлось бы угробить форму. Вместе с хорошим таким загрязнением формы, по-хорошему, нужно было бы кинуть и еще поваляться на солнце, дабы она выгорела под ультрафиолетом. Вот чтобы выглядело вообще идеально. Так что не, на такое я не пойду, форма мне еще пригодится. Также следует отметить, что зона боевых действий – это всегда дефицит. Это не те тепличные условия, как на гражданке. Тут не так просто постираться или достать новую обновку, которую ты хочешь. Возможно, придется носить то, что выдадут, или то, что самому придется где-то достать. Вот так, народ, мне как-то это все видится. Спасибо, что посмотрели видос. Подписывайтесь на YouTube канал, на Рутуб канал и на всякий случай на Telegram канал. Всем спасибо, пока.